Добиралась я сюда ужасно. Много людей, пробки, в маршрутках холодно. Ух, спасибо. Меня Руслан угощал этой же марки красного вина. Но как он любит морепродукты с белым вином, возьму эту бутылочку вина. Привет. Ну что, как получается? Привет. О, ты уже ну так бумагину, себе. Да нет еще. Нужно еще купить туалетные бумаги. Ну, выбирай бумагу. Я посмотрю, какой у тебя вкус. Так и быть. Так, мибираємо пожелтеє. А зачем желте? Ну а зачем нам зелене? Телегу треба забрати, не, не красиво так оставлять. Не... Ну, Телеґу тоже. Минулу ніч Таня провела разом зі знімальною групою в готелі. Але наступного ранку вже була на ногах. Свято для дітей потрібно влаштувати за будь-яку ціну. Сьогодні Вчора була в аптеці. Потратила 95 гривен, осталось 155. Попробую детям сделать праздник. Здравствуйте. Где наш именинник? Ленку давайте повешаем. Я умею и фарки надувать. Хорошо. Давай, чё? Волику машину, чтобы он увез маму. Лина, я видела твою куклу. Я хочу, чтобы у тебя всегда были такие красивые куклы, и ты выросла, тоже была такой красивой. Кто у нас любит рыбу ловить? Выявляется, искры в детских очах запалить совсем не складно. <свят> было бы лишь желание и крихта фантазий. я стоюсь тут. Уже не да? Я Толя оставляю, то мене... Пожалуйста, Шир. господи, будеш моєю дочкою. В останній день проєкту сім'ї нарешті ой. мають зустрітися і обмінятися враженнями. Зловічність пройшла. Але до фінішу дійшли не всі. Це ви, так? Здравствуйте. Вас по-другому представляла немного. Я вас вообще немного по-другому представляла. Совершенно у меня другая картинка была. Как вам у нас было? Было хорошо, но дома лучше. Если не дети, чем дома лучше? Какие-то, может, моменты агрессии или чего-то было, я вас увидела. Для меня это немного неожиданно. Я вас тоже по представляла. Вы были уверены, что какая я не есть, я найду выход, я справлюсь с этим всем? Я, я не могу даже в камеру назвать это словами, которые у меня возникают. То есть вы были уверены, что я это все разребу, справлюсь? Да. Вот это было найдено. Ну угу. и после похода в аптеку. Ну, я этого и ожидала, типа. Какие ваши вообще действия на на сегодняшний момент будут происходить, например, с сегодняшнего дня в вашем доме с вашими детьми? Будем начинать новую жизнь. Ну, в любом случае, есть люди, которые вас любят, которые вас ждут. а это тебе. Как красиво. Лиза тоже, наверное, ждет. Ма ані аня папідома. Валентина повертається додому з твердими намірами змінити своє життя, але й не підозрює, що там на неї чекає ще один сюрприз: приємний чи ні? Судіть самі. Поговоримо попозже. Розговор серйозний. Спасибо, що встрітять. Не трогай. Не трогай, я сказала. Ты детей оставил, горелка а тебе дороже. Ты знаешь, как я сражала? Напился? Довольный? Ты знаешь, что я там пережила? Благодарю тебе. Люди все смеются, весь Киев из-за тебя. а, колеса, папа, нам я говорю, мы потом поговорим. Саша, я говорю, мы потом поговорим. Просто не видит он без тебя. Ты головой своей я, думал? думал? Я думал, но я не думал, что так, понимаешь? Я не думал. Я не думал, понимаешь? Я не думал. Надо было думать. Да кто думать, понимаешь? Ты... Я... Грубо раздав, люди двора сейчас прийдет. Твою мать, нехай. Сержок, блять, грубо так ведь твою мать, нехай. Не кричи, Что я Дядя вы... Толя! Так, молчать Дядя Толя! Порасходятся все, потом будем выяснять свои отношения. Давай выяснять вы время, а мы вы с давать. Давай, Толя, давай так, я буду выяснять. С женой, жена будет со мной. Твою мать Ну какая... хочешь, что и делать. А шо, что это вы, храбрец? я сам знаю прекрасно, что виноват. И не надо меня тут отчитывать. Не надо. Надо. Не надо. А люди плачут, как и ты, Дядя баска. Толя, мусор сломанный а выносим. Шо Шо ти не Калітку не буду за тому що часи що при прибігу знімальна група поїхала. А за вікнами Седнівської оселі ще довго лунали пристрасті сімейної ради. Поговорити було про що. Минув місяць. Наші герої вже мали б прийти до тями після таких бурхливих зйомок. Ми вирішили поцікавитися, як вплинула участь у проєкції на їхнє подальше життя. Ну, як ти вважаєш, в якусь ступінь ми з тобою в житті преодолели? Виводів, звісно, дуже багато. І після такої розлуки, психологічного такого каламбура, нас це більше зблизило. Я радий, що что... Мы прошли этот этап, да, в своей жизни, этих съемок. Вот. и я понял одно, что дороже семьи только семья. Это самое большое счастье. Я буду действовать, чтобы у нас было пополнение. И мечтаю и врежу этим. Ну, ты готова ко второму ребенку? Да, ко второму ребенку я готова. Я два дня назад сделал Татьяне предложение, чтобы вышла за меня замуж. Я думаю, что наши судьбы... Вот. Ну законятся ну, в ближайшее время. Это будет весна, начало лета. Да, зачем? Да. Я пойду. Ну, ищу, ищу. ну ищу. совсем не сменилось. Тихий такой, спокойный, все помогает. Валя по воду ходила, да, помой заносила, дрова заносила, да. У хати убирала, все же посуду. Ключев, всю работу я только приходил с работы. С работы я приходил только покушать и лечь, телевизор посмотреть и все. Раз 20 крикнешь, сделай это, тут сразу говоришь, сразу делает, так слушайся. А когда ты такая, да, покричит покричит, само уберет. Сейчас же, сейчас же. Водичку я привожу, хозяйство кормлю, стирать помогаю. И посуда та же самая. Да, вот это правда. На удивление. А она мной не командует, и я ее не командую. Это у нас идет, ну, как от души. Сама атмосфера. Просто моя психика не выдержала. Очень жаль, Я знаю то, что... То, что в душе у нее еще обида осталась. Перед Валей мне стало очень-очень стыдно. Стыдно за свой поступок. мы с ней поговорили. Я сам для себя решил. Вот. что больше такого в жизни никогда не повторяю. І остання новина найважливіша. У Богданчика вже повен рот зубів. З першої зустрічі вони шокували одне одного. Як жінок норма. Міняю жінку на один плюс один.